отсутствует стратегия развития пассажирского транспорта городского как в стране, так и в городе Чернигове, соответственно. В полностью отсутствуют критерии качества, как их определить, качество перевозок. Э -э отсутствует понятие тарифной политики как таковое. И исходя из этого мы имеем то, что имеем на сегодняшний день. на управление это действительно 80% изношенного подвижного состава. На сегодняшний день мы с большим трудом выпускаем на линии те машины, которые по договору с управлением транспортной связи. Знаете, какие дороги. Люди у нас работают действительно три смены, без выходных. Стараются максимально подваривать, подлатывать те машины, которые у нас сейчас есть, и выпускать их на линию. Ну, качество подвижного состава, конечно, если машина уже практически по 30 лет какие перспективы Да, Владимир Васильевич уже сказал это приобретение нового подвижного состава вариантов в принципе не так уж много в этом плане это новый состав который предлагает сейчас программа правительственная изыскать средства в каком-то другом Вместе, кроме как местный бюджет и государственный привлечь какого-то инвестора инвестора на данный момент наверное, нереально в связи с тем что действительно не определена тарифная политика и оплата услуг перевозок как в стране так и соответственно в Чунии в программе действий президента на 2013 год заложена такая концепция как разработка новой методики расчета тарифа. Это предполагается с июля этого года, где предлагается включить инвестиционную составляющую на обновление подвижного состава из расчета ⁇ Одна машина 15 лет ⁇ насколько это повысит тариф, наверное, существенно. И будет ли это работать, если не ввести такую же норму в расчет тарифа на автотранспорт, тоже вопрос открытый, пока не С прошлого года были внесены изменения в способы расчета, но они еще были. Эти, это постанова 17.35 в 2004 году, но в прошлом году постанова 1165 была узаконена, скажем, создан типовой договор по расчету за предоставленные транспортные услуги электротранспортом. Предполагается, что э, ну уже, наверное, было с этого года, но ну, он вышел довольно поздно, в декабре. Значит, со следующего года расчет будет осуществляться за проделанную транспортную работу, то есть за машина километры. Насколько это реально при том финансировании, которое сейчас есть, при тех 19 миллионах, которые выделяются на э, перевозку льготных пассажиров, наверное, нереально, потому что эти деньги не смогут э, и не смогут покрыть те затраты, которые будут выставляться согласно расчета за транспортную работу. Это будет сумма гораздо больше. Хватит ли средств местного бюджета дотировать троллейбусное управление, тот выпуск, который на сегодняшний день есть, пока вопрос открытый. То есть на сегодняшний день вопросов больше, чем ответов, поэтому, чтобы куда-то двигаться, на мой взгляд, нужно все-таки принимать решение по созданию какой-то стратегии или концепции организации пассажирских перевозок, хотя бы в отдельно взятом нашем городе, в котором определять основные критерии, которые мы хотим достичь, это и качество, это и маршрутная сеть, ну, в которым надо определенное ставить ограничения на те же скажем, и движение и легковых автомобилей по тому же центру, и скажем, того же количества э, микроавтобусов, и на те же интервалы придется чем-то жертвовать однозначно. Определять тарифную политику, которая не должна быть привязана опять к политической составляющей и к выборам. Все это надо, мне кажется, обсудить, принять, когда мы сможем куда-то двигаться. На сегодняшний день в стихийном таком броуновском движении мы никуда не пойдем. Спасибо большое. У нас Владимир генеральный директор, значит, действительно, все понимают о том, что много лет пассажирским автомобильным транспортом в Украине никто не занимался. И это уже констатирует и вновь новый министр, и замминистра. И все понимают, что если дальше так будет продолжаться, то страну, не страну, ждет определенный коллапс, потому что очень много проблем, которые назрели, которые уже требуют срочного решения. Что касается города Чернигова, то мы здесь тоже уже звучало, и услышали, и увидели, и вы все видите, о том, что за это время шло, в принципе, ну, формирование там, говорить, маршрутной сети и перевозок в городе Чернигово. Они сейчас дошли до такого уровня, что их необходимо реформировать. Все это прекрасно понимают. И из того количества, которое есть, вот 350 автобусов в день выходит на линию. Этого, наверное, много. И необходимо сейчас плавно, постепенно корректировать и маршрутную сеть, и корректировать количество автобусов, которые будут работать на этой маршрутной сети. И тем самым перейти от количества автобусов, все-таки в качество выполняемых этих услуг. Приведу для примера, вот были буквально недавно на коллегии, там выступал Харьковский замгубернатора, который отвечает за транспорт, приводил примеры, что в городе Харькове город обслуживает где-то порядка 900 там, с лишним автобусов. Так город Харьков, понимаете, да, во сколько раз больше города Чернигова, и такого количества подвижного состава, который сейчас есть в городе Чернигове, наверное, все-таки не надо. А естественно от этого дальше уже будет и э, все остальное развиваться. Что э, я имею в виду? Я имею в виду то, что количество транспорта, если оно уменьшится, естественно, увеличится наполняемость э, автобусов, естественно, доходность этих автобусов улучшится. И э, уже станет возможным, я думаю, ставить на линии автобусы большей вместимости. Я думаю, что со временем уйдут дельфины и руты с улиц города Чернигова. Ну, как минимум будут эталоны пазы. Я думаю, что в скором будущем все-таки появятся автобусы большой вместимости. Но опять же, для этого необходима экономическая составляющая. Никогда не будет такого, чтобы автобус ездил, возил пассажиров и в итоге работал в убыток. Есть такие не... Ну, я считаю, позитивные наработки сегодняшнего правительства. Вот я знаю, что Министерство инфраструктуры подало в Верховную Раду законопроект, в котором говорится о том, что перевозчику, который работает на внутреннем рынке и будет покупать подвижной состав украинский, будет предоставляться льгота по выплате процентов, что она будет для перевозчика не более 5%. Это, конечно, даст определенный толчок в обновлении подвижного состава, потому что на сегодняшний день подвижной состав, естественно, устаревший. Здесь уже звучало по троллейбусам, по автобусам немного, конечно, картина лучше, но я скажу, что даже если производитель ресурс автобуса определяет 6 лет до будем говорить, полной рожавчины, то вы понимаете, да, что он не может работать 10. Если он работает больше 6 лет, то это уже его латают, переваривают и так далее. Но это уже совсем не то качество, не тот результат. Что касается поднятия тарифов, то вы, я не знаю, там слышали там или не слышали, или, или что вы так поняли. Тема сегодняшнего, так понимаю, разговора не повышение тарифов. Тема сегодняшнего разговора – это проблемы пассажирских перевозок города Чернихова. Тариф – это какая-то составляющая этой, этой проблемы, которая существует в городе Чернихова. Я бы уточнить по этому случаю все-таки. Тут же еще вопрос касается и обслуживания. Смотрите, вместо того, чтобы оказать этой женщине помощь, водители кондуктор постарались от нее побыстрее избавиться. То есть вытолкать в прямом смысле слово из этого автобуса. Вот. Вы понимаете, вот вы задаете вопросы, я же вам сказал, когда мне стала известна вообще информация о каком-то инциденте 9 числа. От этой женщины не было ни заявлений, Никаких претензий, ничего. Сегодня у нас 17, да? Вчера было 16. 16. С 9 по 16 никакой информации. Так а что это за работа такая, если подчиненные не говорят уже на протяжении больше недели? Давайте мы сейчас не будем эту тему развивать, потому что есть там нюансы. Я говорю, правоохранительные органы, есть написано заявление, они сейчас занимаются расследованием этого инцидента.